Всех приветствую, друзья. Очередной у меня выпуск про поломку. На днях появился в двигателе какой-то стук. Этот стук меня уже преследует дня 3. Никак не мог понять причину и следствие, и вообще что стучит. Первым делом решил снять кожух пластиковый ремня ГРМ. Думаю, может, ремень на холодную, может, стучит. Все-таки думаю, может, это от этого стук. Но когда я снял кожух, посмотрел, что звук не пропал. И, кстати, да, странно, звук, он то появлялся, то пропадал. В основном на холодную он доносился более таким звонким. А уже на горячую он, чуть-чуть утихал, но не совсем. Посмотрел я ремень в порядке, натянут. Снял ремень, посмотрел ролик натяжной, тоже как новый, не в нем дело. Посмотрел помпу, вроде крутится, все нормально, ничего такого не обнаружил. Стал копать дальше, подумал, что все, скорее всего, дело пахнет керосином. Наверное, поехал у меня распредвал, а точнее там постель, вот это вот, все повело. Снял я крышку клапанную, снял крепление, там 2 таких крепления. Нет, прежде чем отвернуть данное крепление, я поболтал, отверткой за кулачки распредвал в стороны. Люфта никакого нет, ни осевого, ни продольного. Как бы я ни старался, думаю, не увидел я никакого люфта. Думаю, ладно, может он там как-то скрытый, все равно там же доли десятых, и все равно и стук будет доноситься. Снял, посмотрел всю постель, ничего такого я не обнаружил. Потом собрал, заодно отрегулировал клапана. В принципе, там они все были в допуске, только одну шайбу я поменял, там 0,5 на впускном. Расширен немножко был, там ничего страшного. Собрал и завожу, звук, он никуда не исчез. Да, в принципе, я ничего такого-то и не сделал, чтобы он исчез. Я подумал, что сначала распредвал ходит, но это, оказывается, не он. И тут я вообще уже паник, не зная, в чем проблема и куда дальше лезть. Поездил 2 дня. Да, кстати, поездил 2 дня. Уже вот просто психанул. Думаю, встанет на дороге, значит встанет. Мне машина нужна, мне надо ехать. Вот так вот я никому не советую так делать, как я. На 3-й день я решил посмотреть. Еще раз думаю, откуда там может из коробки, может сцепление или еще чего-то. Кстати, да, по первости я смотрел и в сторону коробки слушал, гул относился, вот когда выжимаешь сцепление по тросику, сцепление, передавался этот шум. Там все передается, тут, в принципе, там все связано. Он может с одной стороны стучать, а в другую отдавать. И тут я обнаружил самое интересное, когда завел, что у меня демпферный шкив колбасит как резаный в стороны. Он у меня не то что стучит. И что самое интересное, стук такой, он то появляется, то пропадает. Но в те моменты, когда вот он появляется, как конкретнее, это когда вот я, допустим, газую до 2-3 тысяч оборотов и сбрасываю. И вот в момент, когда сбрасываешь газ, начинается эта вибрация. Вот это колбашение вот этого демпферного шкива. Вот. Да, в принципе, я сейчас вам все продемонстрирую, вы сами увидите и поймете. Вот так его колбасит.
Сейчас попробую погазовать. Магия монтажа, и я уже, вывесив колесо, снял кожух. Крепится на 2 болтах. Немножко его вот так вот отогнув, тем самым мы добрались уже до демпферного шкива. Ремень весь потрескался. Нужно заменить. Так. Как бы показать, что он хорошо люфтит. Так, ну сейчас я попробую открутить гайку. Для начала сниму ремень ГРМ, открутив гайку на ролике. И ослаблю генератор, чтобы снять, ну, ослабить ремень. Тут нужно будет открутить вот этот болт регулировочный и ослабить основной болт. Там, наверное, еще снизу. Сейчас посмотрю, если что, покажу. Ролик натяжной отворачивать ключом на 17, генератор ключом на 13 и 10 вот регулировочный ключом на 10. И вперед его подвигаете генератор, и все. Вот я уже скинул ремень. И что хотел вам продемонстрировать. Точнее показать, что у меня гремело. А? Как вам? Хороший люфт, да? В допуске. Просто в допуске. А я пошел по кругу неправильному. Ремень, кожух, ролик натяжной, помпа, думал. Потом полез, думал, распредвал. Клапана смотрел, все смотрел вот вчера. И мысль промелькала, вот посмотреть шкив. Но только она промелькнула, и я забыл сразу. А сегодня вот захотел скинуть ремень и думал, ролик проверю. Подшипник генератора. О, никакого люфта. Вот я рукой трогаю, не обнаружил. Он как новый. Ага, вот маленький какой-то скрипок. Свисток. Не знаю, слышно будет на камеру. Но только когда в обратную сторону. Вот сюда, вперед и назад. Но все равно это такая ерунда. Он не свистит, не гудит, не шумит. Я просто хотел его проверить. Вчера просто сил не хватило уже дойти до этого места. Но я потому что думал, что он явно стучать не будет. Он будет либо шуметь, либо гудеть. А такого характерного стука, ну, не думаю, что подшипник на генераторе будет. Хотя вот сегодня решил посмотреть. И вот я посмотрел и обнаружил. Разбил там посадочное место прилично. Отвернул очень просто. Застопорив вот так вот отверткой. Уперев в зубья шестерни. И в корпус. Там вот если... Сейчас попробую приблизить, показать. И в корпус вот верхний.
Один, без помощника. Вот таким макаром. Посмотрим, от руки отвернется. Извиняюсь за тряску. Пытаюсь делать и показывать, но не всегда так получается. Поэтому в некоторых моментах приходится обрывать видео. Так. Ага. Вот как, допустим, в данный момент придется оборвать. Одной рукой мне не получится. Ага. Получилось. Не пришлось. Не пришлось. Так. Да я бы не сказал, что здесь что-то разбилось. А, нет. Вот. Все равно он что-то подразбилось. Пазы. Вот пазик. И вот. Ну, естественно, подразбилось. Потому что я езжу уже так какой третий. Вот вчера отчетливо прям стук был. Первый еще не так. Ну вот, а третий сегодня прям так же, как вот и вчера. Вот он и разболтал его. Что хотел еще отметить. На зубчатом шкиву люфта вообще никакого нет. Сюда даже лезть нехрен. Вот я проворачиваю с обеих сторон. И никакого люфта нет. Короче, решил я не покупать новый шкив, а решил сделать этот. Каким образом я сделал? Подварил, поднасрал тут в отверстие, где пазики разбились, и зачистил. Не знаю, делают так, не делают, но я решил сделать так, чтобы никуда он не люфтил. Потому что шкив сам по себе в хорошем состоянии, и менять его, ну, как бы не хотелось. Посмотрим, что из этого получится. Так, пробовал ставить. Сидит как влитой теперь. Немножко вот снежком. Сейчас сначала ремешок надену, выставлю тут метки, а потом покажу, как он сидит. Выставляем вот. Так, по-хорошему бы отверточку взять, показать. У меня такая вот есть небольшая отверточка. Выручает порой раз. Вот выставляем, чтобы вот эта точка была напротив вот этой риски. Это раз. Два. Выставляем вот напротив вот этой риски. Вот этот паз с точкой. И проверяем еще. Здесь есть. Так, сейчас я приближу. Вот такая накладочка скрывает в корпусе коробки. Вот ее снимете. И чтобы риска вот на маховике совпала. Отверткой я туда, наверное, не пролезу. Совпала вот с ямкой на самой корпусе. Там вон видно. Сейчас попробую показать все-таки. Если получится. Вот мы видим риску.
на маховике. Вот риска. А вот это вот ямочка. Надо, чтобы совпала вот эта риска с этой ямочкой. Вот эта ямочка, вот она риска. Вот, и после этого можно приступать к монтажу ремня ГРМ. Так, вот приложил, чтобы показать, что никакого люфта нет. Пока не затянул, вот я болтаю его вверх-вниз, нет никакого люфта. Только если на себя, ну на себя понятно, потому что болтом не затянут. А вот так вот по оси никаких движений нет. Вот сейчас притяну и посмотрим, как она себя проявит и насколько хватит. Так, ремень, конечно, по-хорошему надо заменить, но у меня сейчас нет. Я его куплю на досуге, поменяю, там дело вообще по минимуму. Так, в общем, поставил я шкив, почистил его заодно, накинул ремешок, уже все там затянул. Ну, все в той последовательности, которую разбирал. Сейчас вот буду заводить. Кстати, ремень я сильно не натягивал. У меня был очень сильно натянут. Может, еще и это послужило разбалтыванию. Ну, хотя хрен его знает. Но все равно. И тем более вот трещины. Не знаю, отстали. Кстати, я никогда не менял. Уже пробег 101 тысяча. Ни разу не менял я ремень. Ну, я его заменю. Благо, его там недолго менять. Сейчас я заведу. Покажу, как работает. Думаю, никаких звуков не будет. Потому что, ну, чему там еще шуметь. Хотя, сейчас посмотрим. У меня сечет глушитель, поэтому будет такой низкочастотный бас, не обращайте внимания. Сейчас попробую погазовать. Вроде никаких звуков я пока не слышу. Да, действительно, звуков никаких нет, которые были, потому что при сбрасывании газа начинался вот этот вот лязг. Он исчез. Ну, не зря проделанная работа. Поэтому, кому видео понравилось, кому помог, очень рад. Ставьте лайки, подписывайтесь, комментируйте. Всем удачи, пока. Ну чё, поверили мне, да? Ага, вот так вот взял, почистил, надварил. И поставил. И работает он так хорошо. Конечно, работает. Только стоило возле гаража прокатнуться, он сразу же задребещал еще больше. Вот. Съездил в магазин и купил то, что нужно. Ну, все, конечно, делается тоже ради эксперимента. Поэтому учитесь на моих ошибках. Ничего там уже не сделаешь. Там просто нужно все это выкидывать. А вот новая запчасть. Стоит 1900 рублей. Демпферный шкив, слон.
Так, шпоночку-то у меня еще. Шпоночку хотел еще тоже заменить, там она ржавенькая. Должно быть все в притирочку. Сам шкив в пергаменте, в масляном. И вот сейчас я его буду ставить. Так, вот интересно. Вот такого качества. В принципе, неплохого. Не знаю, как он там будет себя вести. Крашен в черный цвет. Вот, допустим, будет шпонка так вот вставляться. Ну, она будет вставляться там, в тот шкив. А сюда насаживать. Как плотно. Просто так и не удастся. Ничего себе. Ничего себе, как она плотно вставляется. Даже я еще вставить не могу. Еще боком. Вот. Ну ладно, это мы поставим. Все, поставим, вытащим ту старую. Так, и приобрел еще ремешок, так как мой совсем потрескался. Взял пекарский. 370 рублей. Ничего не рекламирую, просто какой был в наличии, такой взял. Балаковский, там еще какие-то были. Конечно, они подороже. Я не стал такие дорогие брать. Просто взял вот пекарский. Там еще какой-то дешевле был. За 350, что ли. Я не помню, что там из названия. Я не стал его брать. Вот взял такой. Теперь вот так работает с новыми запчастями. Заменил демпферный шкив, ремень генератора. Заодно поменял ремень ГРМ. Уже докупал, не стал показывать. И поменял все-таки я зубчатый шкив, который маленький там за демпфером. За демпферным шкивом. Вот он виднеется. Почему решил поменять? Решил... Да потому что если уж менять, так менять полностью все в сборе. А снять я его сам не смог отвертками, поэтому пришлось прибегнуть к знакомому, у кого есть пневмопистолет. Они долбанули по нему 2 раза, и он разлетелся на куски. И все, спокойно поставили потом новый. Стоит он там 150 рублей, что ли. Сейчас работает вообще как часики. Никакого ни люфта, ничего. Сами слышите и видите. Единственное, что не нравится, только ремень вот у меня съехал. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем пока.